напрямую до Пионерки идет. Спасибо. Уважаемые пассажиры, согласно правилам пользования наземным пассажирским транспортом, кондуктор обязан контролировать оплату проезда. Денежные средства при контроле кондуктором не списываются. Просим вас с пониманием относиться к повторным проверкам оплаты. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка — Серебристый бульвар. Остановка Серебристый бульвар. Осторожно, двери закрываются. Проспект Воспитательный, Универсальный. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка — станция метро Пионерская. Уважаемые пассажиры, при обнаружении подозрительных предметов и лиц сообщите кондуктору или водителю.